поэтому снял. И сейчас вам покажем, есть ли смазка, пробег. Ну, считайте, что это новый автомобиль, пробег 5-6 тысяч километров. Скрип есть, и посмотрим, что там с направляющей. Здравствуйте, друзья, вновь приветствую на своем канале. Будем ставить колодки Brembo на Весту. Веста 21 года, после пробега 5-6 тысяч километров, это уже вторая Веста. Скрипят тормоза, не очень приятно, да, подъезжать к светофору. И по опыту предыдущей Весты, самые подходящие колодки это Brembo, на них она реально не скрипела, но тогда я ставил еще диски Brembo. А в данном случае решил побюджетнее, просто купил колодки Brembo, оригинал, ссылочки будут в описании. И сейчас поставим, посмотрим, какие стоят на новой Весте колодки, скорее всего ТРВ, и как они выглядят после пробега 5000 километров. Оригинальные колодки, в комплекте у нас болтики идут к Brembo, и вот данные колодки Brembo, такой артикул. Сейчас сравним, посмотрим, сильно ли они отличаются от ТРВ, что стоят, и насколько у ТРВ за 5000 километров будет износ. А так оригинал, по цене они примерно одинаковые, что ТРВ, что колодки Brembo. Но на Brembo у меня реально скрип пропал. Итак, друзья, давайте посмотрим новая Веста. Суппорта, опять же, ТРВ, ничего они не поменяли. Сейчас пробег 5000 километров. Посмотрим, какие колодки. Колодки, скорее всего, опять же, у нас ТРВ стоят. Выработки на дисках практически нет, но поскриповые. То есть в сухую погоду, как вы знаете, многие Весты, ну, подъезжая к светофору, вот с данной конфигурацией, когда у вас суппорт ТРВ, колодка ТРВ и вот диск. Диск, кстати, не ТРВшный, я так понимаю, диск это вазовский. Вот, можете меня поправить, но это вазовский диск, чисто для Веста, наверное. Хотя, наверное, может к гарантии или к приоре подойдет, если размерность колеса позволит. Новенькие. Прям. Но смазки можно по направляющей туда положить. Что говорят, скрипят, потому что смазки в направляющих не хватает. Может скрипт от этого быть? А? Абсолютно нормальные направляющие, подвижные. Ну да. Но можно достать и посмотреть. В прошлый раз кинул этот суппорт. Знаешь, как народ тусовался с того старого видео? Вот тогда. Кинул суппорт? Вот так, да, вот так, да. Знаешь, как народ тусовался и писал, что он же не знает, что он армированный. Ой-ой-ой. Да. То есть провод здесь армированный, его нельзя, друзья, порвать, ничего с ним делать. Даже, ну, можно, наверное, повиснуть. Боится именно механических повреждений острых предметов. Да. А так сам по себе его порвать, того, что вы его кидаете, нельзя. Ну вот, снимаем колодки. Давайте покажу. Износ. Ну, здесь уже не видно, но это ТРВ колодка. В плане износа минимален, наверное, да. Вот так родная колодка выглядит. И, соответственно, с другой стороны сняли скобу. Давайте посмотрим, есть ли смазка, да, в направляющей. Некоторые реально, друзья, пишите, что вот так как смазки нет или она высыхает, поэтому идет скрип. Поэтому снял, и сейчас вам покажем, есть ли смазка, пробег. Ну, считайте, что это новый автомобиль, пробег 5-6 тысяч километров. Скрип есть, и посмотрим, что там с направляющей. Ну что, как видите, смазка есть, да? Достаточно? Достаточное количество, поэтому, ну, писать, что из-за того, что смазки здесь нет, нормальное количество, больше не надо, да? Нет. Все подвижно, все хорошо. Поставили скобу на место, сейчас установим колодки Brembo, и надеюсь, скрипа не будет. Повторяю, на старой Весте, чтобы полностью избавиться от скрипа, я еще менял диски. Сейчас, ну, жалко, и диски Brembo, ну, реально дорогие, друзья, там 7-8 тысяч рублей, может быть, и не стоит, достаточно просто поменять вот колодки, поставить. Они полностью подходят как родные, и надеюсь, что скрипа на них будет меньше, или он вообще пропадет. И по направляющим никаких вопросов нет. Если у вас старая Веста, может быть, да, надо смазывать направляющие в скобе, но если новая, то бесполезно снимать скобу, ничего вы не добьетесь этим. Друзья, честно,
Поездил какое-то время, пару дней, ни единого скрипа. Да, погода уже не совсем сухая, может быть не совсем корректно, но ТРВ колодки конкретно в моей Весте, конкретно у меня при моем стиле езды, даже вот в такую погоду иногда поскрипывали. Сейчас скрип пропал, поэтому да, помогает, если ТРВ у вас скрипит, если вы выбираете какие-то хорошие колодки, реально ставьте вот Brembo, главное, чтобы был оригинал. И конкретно в моем автомобиле это помогло, скрип, говорю, не проявляется. Если будет как-то проявляться вот у вас или у меня, я об этом сообщу. И здесь тогда уж придется просто поставить еще и диски Brembo. Хотя, честно, я думаю, что вот колодки меняете, и проблема со скрипом у вас пропадет. Это такой бюджетный вариант. Огромное спасибо, что посмотрели. Всем удачи и пока.